Так, на объекте улица Бестужевых, 3. Доделали перегородки. Скоро на этой неделе окончики приедут, поставят окна. Здесь, на балконе. Добавь, оставь музыку. С музыкой веселее. Вот. Здесь трап поставим, уже будем перегородки делать на короб и у душевой. Ну и здесь тоже все, перегородки сделаны. Здесь у нас будет спальня.